Привет! Ну что, OnePlus 8 Pro. Вообще, после презентации новых OnePlus остались несколько смешанные чувства. С одной стороны, добавили несколько долгожданных фишек, которые поклонники OnePlus ждали уже годами. С другой стороны, все досталось только старшей версии, которая тоже с нюансами. Обычная восьмерка, на мой взгляд, получилась прям хреновой. Скорее всего, она провалится по продажам, потому что, на мой взгляд, ее купит, наверное, какой-нибудь совсем энтузиаст, которым хочется заплатить много денег и получить каких-нибудь острых ощущений в плане того, что тебя в чем-то обделили. Так что обычную восьмерку я не заказывал и, в общем-то, не планирую. Сегодня мы протестируем камеры, производительность, нагрев, конечно, посмотрим экран, так что большой обзор. Для теста я решил взять именно прошку, именно максимальную модификацию. 12 гигабайт оперативной, 256 гигабайт встроенной памяти, что прям совсем по-взрослому, что прям ощутить настоящую мощь OnePlus. При предзаказе OnePlus шел в такой красивой черной коробке с дополнительными чехлами, что, в общем-то, прикольно, но нас, простых ребят из России, Украины, Казахстана и других стран, где OnePlus официально не продается, это, естественно, не касается, а жаль. Чуть не забыл, сейчас на канале проходит розыгрыш вот таких наушников за 10 тысяч рублей. Условия для участия супер простые. Лайк, подписка и комментарий. И все. Все условия внизу, а мы продолжаем. Конкретно этот телефон прямиком из Китая. Скоро расскажу почему, и если у тебя до этого был хоть какой-нибудь OnePlus, то ощущения от распаковки будут в принципе знакомые. Фундаментально внутри коробки ничего не поменялось. Тут нас ждет 30-ваттная зарядка Warp Charge, фирменный провод красного цвета, прикольные наклеечки, всякие буклеты и чехол. Чехол обычный в стиле OnePlus с немного шероховатой поверхностью внутри и ненужной надписью Never Settle. Пусть фанаты Warp Charge меня простят, да, он быстро заряжает, но почему нет обратной совместимости с Quick Charge? У меня основной телефон сейчас Galaxy S20, который я хочу уже заменить, потому что Exynos это говно. По всей квартире раскиданы блоки питания на 60 Вт с быстрой зарядкой. И OnePlus ее, конечно, распознает, но забирает не всю ее мощь и заряжается от нее довольно медленно. Да и еще Warp Charge работает не с абы каким проводом, а именно с оригинальным. Зачем мне нужны такие ограничения и неудобства за штуку баксов, я не пойму. Но за пленку на экране спасибо, такие штуки я ценю. Особенностью покупки из Китая, во-первых, является то, что он там дешевле, а во-вторых, изначально телефон идет не на привычный Oxygen OS, а на Hydrogen OS. Это оболочка для китайского рынка со всеми соответствующими приколами в виде только китайско-английского языка, всяких китайских приложений и отсутствия Google сервисов из коробки. Обычно с этим не возникает трудностей, можно без проблем накатить нормальную прошивку, но тут трудности возникли. Чтобы всех не грузить этой информацией, расскажу об этом в конце видео, но сейчас все нормально. Прошивка встала, телефон на русском и все, в том числе и Google Pay, все работает. Если переходить, к примеру, с OnePlus 7T Pro, ощущается, что размеры немного поменялись. Хоть экран 8 Pro и больше, ширина у него меньше на 1,5 мм, то есть чуть удобнее держать в руке, но в высоту он таки на 3 мм прибавил. Тут уже напрашивается сравнение с S20 Ultra. 8 Pro чуть меньше, конечно, но все равно такой лопатофон и, конечно, большеват. По дизайну вообще все последние OnePlus были симпатичными, за исключением, наверное, 7T. Он такой не для всех. И 8 Pro тут не стал исключением. Визуально прям кардинальных изменений нет, но эти новые цвета выглядят просто офигенными. Я вообще хотел телефон в синем исполнении, но в наличии был только в зеленом и, смотрится реально бомбово. Задняя крышка сделана из матового стекла, по ощущениям что-то похоже на покрытие, как у iPhone 11 Pro, или Mi 10 Pro. Местоположение кнопок особо не изменилось. Справа рычажок переключения режимов и кнопка включения, слева кнопки громкости и снизу динамик, лоток сим-карт и Type-C разъем. Конечно, жаль, что уже поголовно все стали отказываться от 3,5 мм разъема, OnePlus, правда, начал это вообще уже давно, и лоток сим-карты тоже только на 2 сим. На презентации особое внимание уделили экрану, просто завалили разными характеристиками, и тут стоит остановиться поподробнее. Лучший дисплей во вселенной, примерно так о нем говорили, но и тут есть несколько фишек. Начнем с отличий между восьмыми OnePlus'ами. Прошка от обычной восьмерки по части экрана отличается на самом деле многим. Экран размером 6,78 дюймов прошки и 6,55 дюйма обычной восьмерки, то есть даже меньше, чем у 7T Pro. 120 Гц тоже досталось только Pro версии, у восьмерки, как и в прошлых OnePlus'ах, только 90 Гц. Разрешение Quad HD опять досталось только старшей версии в обычный Full HD+. Частота обновления 120 Гц пока встречается мало в каких телефонах, e-каталог показывает, что в том же Mi 10 Pro тоже только 90 Гц. Но, например, в 20-й линейке Galaxy от Samsung уже 120 Гц. Но Galaxy S20 в этом плане немного пролетели. В 8 Pro эта герцовка доступна на любом разрешении и на Quad HD тоже, тогда как Samsung включает 120 Гц только на разрешении Full HD. Шаг ли это вперед? В принципе да. Практично ли это? Уже под вопросом. Лично мне кажется, Quad HD разрешение на таком размере экрана излишне, потому что разницы как таковой особо нет. Поэтому, чтобы сильно не насиловать аккумулятор, еще с Galaxy S10 выставляю Full HD.
Как и в Oppo Find X2, в 8 Pro стоит одна штука, как Iris 5. Это выделенный сопроцессор для обработки изображения, и во многом благодаря нему экран в OnePlus 8 Pro получил аж 13 высших баллов в нескольких категориях по версии DisplayMate. Все эти независимые источники типа DxOMark, конечно, особого доверия не вызывают, но несколько интересных фишек в экране в 8 Pro и правда есть. Например, 10-битная цветность. Вот так на память даже не скажу, у кого из производителей есть экраны с похожей битностью, но в последних айфонах, самсунгах, Mi 10 Pro везде 8 бит. На бумаге это значит, что в основном почти все современные смартфоны показывают 16,7 миллионов оттенков, а 8 Pro 1,07 миллиарда. Если условно показать на пальцах, то вот разница между 8 и 10 бит. На 10 бит оттенков и градаций намного больше. Видно ли в реальности эту разницу на глаз? Да, чувствуется, что изображение более реалистичное, но честно, еле-еле уловимо. Я думаю, многие знают такую фишку iPhone True Tone – изменение оттенка экрана в зависимости от внешнего освещения. Основная суть тут в том, что, допустим, при теплом освещении, условно лампа накаливания, которая дает теплый свет, экран телефона без этой функции будет казаться холодным. True Tone это корректирует, делая экран телефона при таком освещении более теплым. Так вот, Iris 5 в 8 Pro анализирует не только цветовую температуру внешнего освещения, как iPhone, но и его яркость. И получаем на бумаге, чем ярче внешнее освещение, тем более яркими будут темные цвета на экране и наоборот. Причем, опять же, на бумаге изменяется контрастность не всего дисплея сразу, а отдельных его участков. Но это все в теории. На практике берем iPhone, берем OnePlus, изменяем температуру внешнего освещения и, в общем-то, глазу видно, не знаю, будет ли это видно на камере, iPhone 11 Pro прям сразу делает экран более теплым. На OnePlus это не так заметно, я бы даже сказал, что к этим изменениям нужно конкретно вглядываться. Но они все же есть, не такие заметные, как на iPhone, и тут спорно. True Tone на iPhone мне этим и не очень нравится, что он уж слишком изменяет оттенок экрана, например, слишком сильно желтит при искусственном освещении. OnePlus не так бросается в глаза, более как-то деликатно, но деликатно настолько, что эту разницу ты вообще еле-еле замечаешь. Есть еще такая функция сглаживания анимационной графики. OnePlus пишет, что в этом режиме будет повышена частота кадров видео, благодаря чему уменьшится размытие анимационной графики. Если, грубо говоря, OnePlus обещает сделать из видео, в котором 30 кадров в секунду, как бы видео, в котором 120 кадров в секунду. Ну, давайте проверим. Слева видео из YouTube с выключенной опцией, справа с включенной. В общем-то здесь, в отличие от коррекции тона, разница видна. Правда, OnePlus обещал уменьшить размытие анимационной графики, а как будто наоборот. Эта функция немного смазывает кадры, ну и на постоянку такой штукой вряд ли будешь пользоваться. Экран, ко всему прочему, еще и яркий, что, в общем-то, было понятно. Максимальная яркость у него 760 нит, но при авторегулировке поднимается до 1200. Не 1300, конечно, как заявлено, скорее всего, приборчик так округляет, но такой яркости в любом случае вполне достаточно, чтобы на солнце было все видно. Ну и заодно поговорим про шим. В этом плане все прям хорошо. Примерно до 30% яркости значения показываются 5-10%, то есть прям в допуске. Ниже уже, конечно, хуже, но выше 25% не поднимается в принципе. Причем на OnePlus эти цифры показываются без включенной функции DC-димминга. Ради интереса включим и ее. В принципе, кардинальных изменений особо нет, но вместо 25% на минимальных значениях стало показываться 20%. Напомню, это при норме 5-10%. Возьмем, к примеру, Galaxy S20, там опускаешь яркость до 30% и получаешь шим 125%, это овер до хрена. В общем, с пульсацией OnePlus реально поработал, тут они красавчики. А вот за что OnePlus можно кинуть просто жирный дизлайк, так это за закругленный экран. Причем на обычной восьмерке он не очень закруглен, а на 8 Pro прям ощутимо. Это не такое, конечно, закругление, как на Mate 30 Pro с его экраном-водопадом, но все равно как-то лишнее. Открываешь, допустим, настройки, смотришь на экран сбоку и видишь конкретный такой засвет по бокам. В 2019 году это было еще хоть как-то актуально и необычно, но сейчас вся новизна пропала и практичности в этом решении нет никакой. А вот то, как обыграли фронтальную камеру, мне лично по душе. Маленькая всего 3,8 мм дырка в экране, да, ты в итоге получаешь не полностью такой безграничный экран, как в прошлом поколении, но лишние механизмы в виде выдвижной камеры как-то не внушают доверия, это во-первых. А во-вторых, благодаря этому OnePlus наконец-то защитила OnePlus 8 Pro по стандарту IP68, но только прошку, обычная восьмерка по-прежнему без влагозащиты. Сканер отпечатков в экране и раньше был неплох, но сейчас вообще хорошо. Даже через пленку на экране он отрабатывает чуть ли не в 2 раза быстрее, чем S20, который в этом плане как-то вообще не впечатляет. Но вот, кстати, стерео у них примерно похоже. Если в Mi 10 было прям стойкое ощущение, что даже обычный Mi 10 звучит объемнее S20, тут такого нет, как-то примерно паритет.
По части производительности у OnePlus никогда не было проблем, компания всегда ставила самые последние Snapdragon, так произошло и сейчас. Естественно, 865 Snapdragon, от 8 до 12 гигабайт оперативной памяти и от 128 до 256 встроенной. И тут с обычной восьмеркой есть отличие. Если по встроенной памяти все одинаково, UFS 3.0, тут без вопросов, то оперативная в младшей версии LPDDR4X, а в старшей LPDDR5, но по ней тоже есть вопросы. Начнем с Antutu, в нем он выбивает 580-590 тысяч баллов, это нормальный результат. Mi 10 Pro на последних прошивках, я знаю, подбирался к отметке в 600, но как-то не особо принципиально. А вот по памяти немного странно, по встроенной вопросов нет, показывают весьма солидные цифры, но оперативная память показывает всего 17 тысяч мегабайт в секунду, хотя при таком стандарте цифры должны быть в районе 30 тысяч. Да и с тротлингом тоже не так уж радужно. Для наглядности сначала покажу график Xiaomi Black Shark 3, там тоже 865 Snap, да, там типа игровой телефон, но все же график супер стабильный с максимальной просадкой по производительности в 10%. OnePlus 8 Pro показывает не такой стабильный график, видны спады и подъемы, и это как раз из-за нагрева. Вообще максимальные цифры, которые удалось получить, 44-45 градусов, это без чехла. Приличный, конечно, нагрев, но не самый плохой среди флагманов, и видимо, чтобы не нагреваться дальше, OnePlus немного скидывает производительность. Но перейдем в практическое русло, как дела обстоят в играх. Игрушка Mad Out 2. Графика выставлена на максимум, фантастика тут это называется. Единственное, что сделал, сглаживание добавил, так как-то более прилично смотрится, и поставил FPS с ограничением 60 кадров. Почти стабильно показывается 58-60 FPS. Игра, конечно, не самая оптимизированная, но на Galaxy S20 на Exynos на таких же настройках Samsung показывает цифры от 40 до 50 кадров, а стоит ему нагреться, вообще опускать до 30. У OnePlus такой проблемы нет. Во-первых, в играх, в отличие от тротлинга, он не так греется, соответственно и производительность ему скидывать незачем. И вот вопрос восприятия устройства. Galaxy S20, стоит ему нагреться, очень любит скидывать 120 Гц в принудительном режиме обратно на 60, даже если у тебя в настройках стоит частота 120 Гц. То есть ты поиграл, выходишь из игры и видишь, как в интерфейсе все прям начинает дергаться, характерно для 60 Гц. OnePlus тут более честный, герцовку не скидывает ни в Full HD, ни в Quad HD. Но, наверное, возникнет вопрос, что тут с игрушками, которые поддерживают 120 FPS, если экран как бы 120 Гц. Ничего. К примеру, World of Tanks или Dead Trigger 2 в настройках можно выбрать 120 FPS, но по факту ничего не меняется. Все игры, которые не пробовал, идут только на 60. На прошлых OnePlus такая же история, это называется вообще адаптивный режим. И там на помощь приходила J1 Plus Tools. Тут, честно, еще не проверял, скорее всего ее еще не адаптировали, но вся надежда на нее. В Call of Duty странная ситуация, почему-то даже просто на высокой графике нет выбора максимального количества кадров. То есть на любой графике игра показывается максимум 40 FPS. Игра не очень требовательна, поэтому 40 FPS показывается почти стабильно, но в таких шутерах 60 FPS это must-have, а их выбрать нельзя. В PUBG такой проблемы нет, качаем GFX с вот такими настройками, почти все выкрутил на максимум и стабильно 60 FPS. Так что в играх результаты тротлинг-теста не особо применимы, конкретных просадок нет, так что не считая того, что в колде нельзя выбрать 60 FPS и в играх нет поддержки 120 FPS, все, если это можно так сказать, хорошо. Ну и конечно камеры, тут есть нюансы. В прошке всего 4 датчика, но полезных только 3, а в обычной восьмерке 3 датчика, но полезных 2. Основной модуль OnePlus 8 Pro такой же, как и в Oppo Find X2, Sony IMX489. Второй 48-мегапиксельный ширик IMX586, телевик с трехкратным оптическим зумом и еще камера, которую производитель называет цветовым фильтром. У OnePlus 8 такой набор: 48-мегапиксельный IMX586 в качестве основного, то есть такой же, как у OnePlus 8 Pro в качестве ширика, и 16-мегапиксельный сам ширик. Третий модуль у восьмерки вообще бесполезный, макрокамера на 2 мегапикселя. Не сказать, конечно, что модуль камеры у прошки выпирает как на Galaxy S20 Ultra, но выпирает солидно. Чехол эту проблему решает, но все равно телефон на столе качается. Но это все лирика и теория, переходим к практике. Сравним 8 Pro с Galaxy S20 обычным и iPhone 11 Pro. Вообще изначально был настроен скептически к камере OnePlus, и он в этом никогда не был силен, но не все так плохо. В большинстве случаев на основную камеру он фотографирует вполне сносно, детализация или на уровне с S20, или бывает чуть хуже, но заметил такую тенденцию, что на OnePlus часто получаются более темные снимки, чем на Samsung или iPhone. По балансу белого неплохо, динамическую диапазону тоже, но вот что в OnePlus пока жутко сырое, это портреты. В дневное время он их как-то переэффектчует, хотя и неплохо отделяет тебя от фона, а ночное время это просто жопа. Получилось хреново, конечно, везде, но на OnePlus почему-то еще и супер темно.
Хотя вообще в темноте он снимает нормально, иногда даже с лучшей детализацией, чем у айфона. Телевик в Samsung и OnePlus трехкратный, в айфоне двукратный. И тут iPhone по качеству прилетел, что понятно. OnePlus почти по детализации получился такой же, как и Samsung, но получилось в нем как-то больше шумов. Фронталка на 16 мегапикселей днем мне понравилась однозначно больше, чем у Samsung и iPhone, но ночью наоборот, Samsung снимает лучше. Видео снимаем 4К 30 кадров в секунду, при этом почему-то у OnePlus в этом режиме нельзя менять объективы. У Samsung, у iPhone все это делать можно. Я не помню в прошлых поколениях OnePlus было ли это можно делать, но сейчас почему-то нет. Не знаю почему, но после перезагрузки телефона у OnePlus появились эти режимы, но к качеству видео есть вопросы, почему все такое нечеткое. У OnePlus тут какое-то одно сплошное мыло, и при этом суперстабилизация не включена. С фронтальной камерой тоже есть проблема. Небо то пересвечивается, то становится нормальным. В общем, с учетом того, что это прям первые поставки, будем надеяться, что потом допилят. Сейчас же в общем неплохо и точно лучше, чем на прошлом поколении, но все же камера иногда косячит. Зафиналим все это дело автономностью и перейдем к цене. 4510 мАч аккумулятор OnePlus 8 Pro и огромный экран с герцовкой 120 Гц как бы намекает, что долго он вряд ли проработает. Но результат получился лучше, чем я ожидал. Обычный день на автояркости телефон прожил сутки, получилось 5 часов экрана, естественно в режиме 120 Гц, из которых основное свечение экрана были камера и игры, что весьма неплохо. Ну и почему конкретно этот телефон куплен в Китае? Тут все просто. В Европе, Америке максималка OnePlus 12256 стоит 1000 баксов. А в Китае ровно эта же модификация стоит 6000 юаней или 850 долларов. Причем с учетом вообще стоимости этого телефона разумнее, мне кажется, брать именно максимальную модификацию, так как флешку в телефон не вставить. И на такой стоимости переплата в 100 баксов уже не особо ощущается. Обычная восьмерка без влагозащиты, без беспроводной зарядки, с худшим экраном, с худшими камерами, с меньшим количеством фишек за такие бабки, нахрен она кому вообще нужна? Мне кажется, проще взять прошлый OnePlus 7T Pro, за это время он не стал хуже, но зато стоит более вменяемых денег. 8 Pro вообще мне понравился, может даже попробовать походить с ним в качестве основного, но еще раз вспоминаю цену бывшего убийцы флагманов и аж слезы наворачиваются. Да, обещал рассказать, в чем сейчас проблема покупки OnePlus из Китая. На момент записи видео на официальном сайте OnePlus нет OxygenOS, но на зарубежных форумах все есть. Ссылку я оставлю в описании, и вообще на OnePlus есть две прошивки. Глобальная, которой все пользуются, и для Европы. Сейчас нужно скачать именно для Европы глобальная, пока не поддерживается. Тут все как обычно, помещаем архив в корневую папку телефона, заходим в настройки, локальное обновление и получаем кирпич. На этом этапе телефон уходит в бесконечную загрузку, и ты получаешь 200-граммовый, бесполезный, но красивый брусок за штуку баксов. Тут можно немного погоревать, но на самом деле ничего трудного. На этом этапе нужно зажать кнопку громкости вверх и кнопку включения. Телефон перезапустится, в момент перезапуска нужно нажать громкость вниз и опять кнопку включения. Откроется recovery, в котором нужно сделать обнуление настроек и кэша, это два верхних пункта. И уже после этого все загрузится нормально, на русском языке и с гугловскими сервисами. Я думаю, со временем OnePlus выкатит нормальную прошивку, и таких танцев с бубном уже не будет. Ну что, большой обзор подошел к концу. Понравился мне он, конечно, но не всем, да и блин, дороговато. Пиши в комментарии, как тебе OnePlus 8 Pro, но если видео было полезно, поставь лайк и участвуй в конкурсе. Пошел я дальше его тестить, так что до встречи в следующих видео. Пока.